Так, ну что, друзья, у нас видео потихонечку подходит к концу. Что успели сделать? Значит, поменяли лобовое стекло. Посмотрим, как поведет себя данная фирма в процессе эксплуатации, будет видно. Еще выяснили, в общем, из-за чего подтекает масло в двигателе. Это болезнь практически всех V-образных моторов. Это прокладки под клапанными крышками и также, возможно, сальники распредвалов. Сразу тоже посмотрим. Если там тоже есть сопливость, подтекание, также поменяем.